Я видал людей в такой ситуации, как твоя, Трой. Нет, я обе себе взял. Ты был на вершине мира, а теперь всем на это наплевать. Я могу помочь тебе с имиджем. Во-первых, выкинь свою куртку. Ты выглядишь как сучка из старших классов, но вот важнее всего то, как ты чихаешь. Когда я был гендиректором, у меня была масса способов чихать по-мужски, который заявляет о доминантном положении. Понимаешь, можно чихнуть как взрыв, который повергает комнату в тишину. Или чихание, которое ты останавливаешь на ходу, типа... И, может быть, я не стану чихать, потому что я это контролирую. Ты даже можешь использовать чихание, чтобы доказать свою точку зрения. Типа, я думаю, что эта команда выиграет в этом году. Что думаешь? Выкладывай все.